Сегодня мы в месте, где холмы дышат историей, а солнце целует виноградные лозы. Добро пожаловать в Аскони Вайнери, место, где мы окунаемся в замечательные традиции этой солнечной страны. Тут мы попробуем охлажденные и богатые вкусом вина. Мне лично нравится белый сухой савиньон и розе мерлот. Аскония – это место, которое пропитано историей и вековыми традициями. Место, куда вы можете привести своих иностранных друзей, родственников и позволить им окунуться в быт древности и традиций. Тут также вы можете попробовать настоящую молдавскую кухню – мамалыга, плацинда, медитеи. Но лето в Молдове – это не только солнце и вино, это еще настоящая жара. Так что здесь вы также сможете искупаться в бассейне. Что может быть лучше для летней поры?